Так, больше экспрессии, больше ненависти в глазах. Саша, как ты колешь Эрдогана? Вот так вот его надо колоть. Вот, сильнее, с ненавистью, врага ты бьешь, бьешь его, мочишь его. Вот так, так. А вышка, вышка это наше все. Мы должны ее охранять. Она нас кормит, она нас поет, она нам все дает. Как вы мать родную защищаете, так и вы шку должны защищать. Понятно? Мы русские туристы, и весь мир для нас. Отель в Крыму построим и возьмем Донбасс. Бульдозер, фрукты, овощи с гуманитарной помощью. Мы гордо, мы смело к вам придем. Летят ракеты наши клином в бой, пусть сыр дрожит и дальнобой пусть грузят. Мы незаметные герои все, не жалко нам раздавленных утят. И судя по опросам, с нами весь народ, а рейтинг президента каждый день растет. Ведь против всех фашистов мы, против террористов мы отыщем всюду их и победим. Свистят финансы наши, ну и пусть, пускай свистят, и малый бизнес пусть вопит. Мы бессоветные герои все, а если что, Воронеж нас простит. Но если враг наш СУ собьет, то мы ему назад отправим пуховик и шаурму. В Корее будем праздновать и танцев купим разного. А берег, берег нам турецкий ни к чему. Идут отряды наших НДО, дрожит земля и красным налился закат. Мы здесь духовные герои все, а кто не с нами, тот и виноват. А главный наш под елочкой сидит и ждет, что школьник раскошелится на самолет. Ведь наше тело правое, и в Сирию мы сплаваем, и на Берлин хирург нас победет. Бегут уже и крысы с корабля, пускай бегут, кругом война, абзац дефолт. Мы беспросветные герои все, забившие на будущее болт. Мы гордо, мы смело полюбим.